Ребятки, у нас сегодня гости на набережной. Смотрите. Ее наши отгоняют. Сейчас попробую обойти ее. Сейчас она ближе подойдет. Вот наши идут, семейка. Вот мама и два ее утенка. Уже здоровые. И вон она. Смотри, она прям на них идет. Вот они. Сейчас, но она не подпускает, конечно, близко. Попробую как можно поближе подойти, чтобы получше снять ее.